Мы живем в нарисованном мире, в нарисованной черной дыре, в нарисованной душной квартире и в испачканной в черном стране. Спасибо. Пару секунд. Я так часто боялся осени, ее вечно вечернего холода, одиночества, снежной проседи и продрогшие стены города. Я боялся остаться в прожитом, быть лишь чьим-то воспоминанием. Отказавшись верить в хорошее, занимался самосжиганием. Спасибо. Не говори, что ты устал. Не говори, как трудно стало. Забудь, что ты такой один. Поверь, таких, как ты, немало. Взгляни, задумайся на миг, что жизни он еще не прожит. И помни, кроме нас самих, никто нам не поможет. Спасибо. Я мертв для тех, кто мертв душою, закрыт навеки для людей карикатур. Я с ними не хочу гнилой системы стены строить и быть одной из тысяч каменных фигур. Я прожигаю жизнь свою так часто понапрасну, и с каждым днем все больше пепла на холсте моем. Еще мгновение, и он вспыхнет светом ярко-красным, и догорит закат последний за моим окном. Спасибо. Это современное общество и так далее в целом. Мы продали свою свободу и не видим дневного света. Деградация нынче в моде, на показ, что всегда под запретом. И теперь мы не светим, как раньше, а тихонько в углу догораем. По иллюзиям, двигаясь дальше, все сильнее мы себя убиваем. Спасибо. Ворон, вестник смерти, хватит надо мной кружить. Знаю сам, что до рассвета вряд ли мне дожить. В взмахе крыльев вечный холод, а в глазах огонь. В черных перьях ангел смерти кружит надо мной. Выжидает мою гибель, вовсе взгляд не отведя. Грачит где-то рядом, он с ума меня сведя. Так прошу меня не мучай, а быстрой с собой веди. Не хочу средь камней с пылью умирать с мечом в груди. Сейчас, пару секунд. Закройте, пожалуйста. Вот и все, настал тот час, тот миг. Я повержен и сражен. За родимый край степной ранен был врага ножом. Что же ты молчишь и смотришь? Можешь забирать, что еще назад мгновение было не унять. Спасибо. Сейчас последний, наверное, прочитаю еще. Бываем слишком черствыми порой, ссылаясь на судьбу, мол, так бывает. Все очень просто, быть самим собой нам сильно чувство гордости мешает. Сказать так просто, подойти и объяснить, не дожидаясь других впервые ответа. А этот грех не даст спокойно жить, с ума сведет и в стороне оставит где-то. Будь проще, слушай то, что говорят. Быть может, что-то в жизни пригодится. А этот дьявольский порог гордыни словно яд, которым можно сильно отравиться. Не бойтесь мир менять внутри себя. У всех бывают принципы, но знай отныне, чтоб жить нормально вовсе не нужна та пропасть под названием гордыня. Спасибо. Любовному немного. Сейчас, пару секунд. Я не пытался что-то изменить. Имел не раз я горький опыт за плечами. Но вот не думал, что смогу так полюбить и думать о тебе одной бессонными ночами. Пусть будет так,
как ты считаешь нужным. Смириться трудно, так же трудно осознать и боль в душе, что просится наружу, и ради тебя попробую сдержать. Сам виноват во всем и знал, что так и выйдет, но слепо верю в то, что невозможно. Любовь моя к тебе до смерти не остынет. Пусть будет искренней, но также безнадежной. Во всем спасибочка.